Работники Ширяевского отдела полиции задержали 35-летнего одессита, который подозревается в убийстве собственной матери. Данное преступление злоумышленник совершил в состоянии алкогольного опьянения в ходе внезапно возникшей ссоры. Похитив денежные средства и автомобиль убитой, он отвез тело матери в соседнее село и оставил его на обочине дороги. После этого уехал в Одессу и выбросил свои вещи в мусорный бак. В ходе проведения первоочередных следственных действий правонарушитель был задержан. У него изъяты денежные средства, автомобиль и другие вещи, похищенные из родительского дома. В настоящее время по данному факту начато производство по части 1 статьи 115 «Умышленное убийство Уголовного кодекса Украины». Задержанному сообщено о подозрении. Ему избрана мера пресечения в виде содержания под стражей. Также решается вопрос о привлечении данного гражданина к ответственности по статье 185 «Кража» и статье 289 «Незаконное завладение транспортным средством Уголовного кодекса Украины». Проводиться слідчий дія, слідчий експеримент з підозрюваним. Давайте розкажіть, будь ласка. Ми зараз знаходимося. борту. Я моя мать. Вона лежала по поусідя, там витягнула mm -hmm. перший головою на спинку. Потом начался скандал, ссора. Потом он начал оскорблять, начал вот. начала рыкать. Вот. Начала материться. Здесь лежал топор. Здесь. Я схватился за него и нанес 3-4.